чихание, например, мусульманин может выполнять ее наилучшим образом и получать за это награду. Это ли не благо и милость Аллаха? В хадисе сказано: «Поистине Аллах любит чихание и не любит зевоту». Поэтому, если кто-то из вас чихнет, пусть воздаст хвалу Аллаху. Ответить на чихание является обязанностью мусульманина перед другим мусульманином. 4 вещи для мусульманина является обязательным выполнить по отношению к своему брату-мусульманину: навестить его, если он заболел, присутствовать на его погребальной молитве, если он умер,